Дополняю, так сказать, про педали. Купил еще втулочки 8х10. Внутренний 8, наружный 10. Тоже Искра. 4 штуки. Это я уже, так сказать, сделал педаль сцепления у всем, у кого хрустит, щелкает и непонятно где что-то там чего мазать. Думают, что там цилиндр сцепления, где-то ближе к выжимному рычагу, выжимному цилиндру. В общем, сейчас не знаю даже как показать. В общем, там вилка есть на сцеплении. Просверлил на 10, завтулил, обрезал и поставил штифт. Штифту я делал из болтов, из всего чего попадалось, в общем. И все, и не скрипит, и не щелкает. Все тихо стало, так как износ идет и в педали, конечно, но и износ идет и в этой вилочке на выжимном главном цилиндре сцепления. Вот. Так что сейчас будем ждать зимы, осени, когда будет сыро, холодно. Обычно тогда скрипит, щелкает. И посмотрим, как это все поможет.